Всем привет, дорогие друзья! В эфире снова канал Рыбацкий ящик. Небольшое отступление от видео. Хочу порекомендовать магазин на площадке AliExpress Хемминдингер. В этом магазине представлен электроинструмент беспроводной, а в частности это пилы, шуруповерты, дрели, болгарки и другой электроинструмент. В данном видео продемонстрирую, как работает данная пила, плюсы какие ее, что она компактная, для заготовки дров, то лишь на рыбалке или на кемпинге, не составит труда. Бревна до 10 сантиметров в диаметре легко пилит. Самое главное, легкая, компактная, много места не занимает. Ну а как она работает, вы увидите в этом видео. Так что вам приятного просмотра. Погнали смотреть. Что, ребят, замесим прикормочку, будем сегодня ловить. Замешаем мы 3 пачухи. Так, сейчас вот поудобнее сяду, вот так. Замешаем 3 пачки. Будет 1 лещ. Это домой. Так, мешать будем руками, так что будем 2 пачки мешать. Пол пачки Feeder Carp Classic. Сразу вот так вот. Опа. И пол пачки лещ черный. Слегка затемним. Я думаю, что на вечер и завтра на утро нам хватит, а дальше потом еще замесим. Вот так взбодрим это все дело. Такая больше светлая будет прикормка. Ну, лещик черный чуть-чуть так затемнил. Сейчас, в принципе, будет еще потемнее. Добавим водички-то. Опа. Так. Сейчас в 3 этапа замесим. Парни уже ловят. Говорят, текухи нету. Переувлажнять не будем. Так, еще чуть добавим. Вот этого достаточно будет на первый раз. Ого. Прикормочка тяжелая стала. Вот такой цвет у нас. Ну, темный, не совсем темный, но такой затемненный. А запах, ребят, бомба. Сегодня не буду ничего добавлять, никакой аромы. В процессе буду резать опарыш, буду резать кукурузу. И посмотрим, как оно без аромы-то. Вот, я думаю, что если клев будет, и так будет клевать. Тем более прикормка ароматная. Печенье прям, печенье.
Так, ладно, откладываем. Так, здесь уже нам понадобится налобный фонарь. Хотя, я думаю, клевать сегодня не будет. И ловить сегодня буду на бюджетную катушку и на бюджетную палку. Палка будет у меня Kaido Inspiron в росте 3,60, тест до 90 грамм. Но я ей даже ловил 100 плюс корм. Там где-то получалось 130 грамм где-то. Кормушка-то весила с кормом. Она такая объемная. Вот так вот мы поставим. На этом месте первый раз. Река Волга. Сегодня, посмотрите, уже в зимних сапогах. 3 дня назад ходили в шортах, а сейчас, видите, уже по зиме. Сегодня обещают ночью до 2 градусов. Сегодня, в принципе, ловить, наверное, не буду. Просто, может, чуть-чуть посижу, пока вот закат там на той стороне. Посижу, посмотрю. И у нас сегодня с вами шашлычок, костерок. Вечернее, как говорится, мероприятие. Сейчас еще за дровами пойдем. Хотя надо это дело было по светлу. Но парни тут у меня соскучились по рыбалке, с кем приехал. Сказали, мы ловить. Я говорю, ну давайте, потом сходим. Погода, ребят, обещали 6 метров, но здесь, как ни странно, тишина. Ну что, дорогие друзья, пойдемте сходим за дровами. Ночь длинная. И в этом деле нам поможет аккумуляторная мини-пила Хемендингер. Посмотрим, справится ли она с задачей. Посмотрим, что у нас тут. Сразу в эти хорошая, не гнилая, ничего, дровина пилит за милую душу. Топор? Да нет. О. Так что миниатюрный, вот если прислонить руку, то есть вот с ладонь, как говорится, пилит нормально. Для рыбалки, что вот так приехать, попилить, не тащить с собой там бензопилу или еще что-то, вот, пожалуйста, 15 минут времени вместе там ходьбой, пожалуйста, напилили дровишек. Это трухлявые, мы ее даже не пилим, а более добротные веточки напилили. Сейчас забацаем кострецок, места приготовим, так что это
Советую, ребят, денег стоит копейки, там в районе 4000 рублей в месяц аккумулятором. Но одно деление только ушло, с учетом того, что я еще заряжал батарейки. Все полностью зарядились, 4 штуки. Так что вот, ребят, ссылочку оставлю в описании. Проходите, смотрите, заказывайте. А вот эту еще зажгу и хватит. И все, разгорайся. Красота, ребят. Поближе. Сознание потеряешь, нахуй. Там шоколадку достань. О, ребят, пирожки. Ну уж съели. Да, вон пацаны съели. У Игоряна мама печет. О, гляньте какая. Сейчас пирожком-то. О, сок, глядите, какой тут и мясо, и все. Картошечка. Фу, блеск. Доставай. Че, давайте, ребят. Давайте за Ни рыбалочку. хвоста, ни чешуи, хорошей компании, давайте. Парни. Вам тоже не хвоста. Матрас вот этот. Здесь. Бывает. Вот эти все матрасы, которые я покупал. Это не дешево. Что-то я его в руках не держал, поэтому у меня из памяти вылезло. Ребята, глядите, какая штука у нас получилась. Вася. Ух. Шик. Смотрите. Сочная. О, это. Бомба. Фоткай. Мясцо с пылу с жару. Давайте. За рыбалку. Я пропущу. Не ходи. Давайте, ребят. Чаек себе, кофеек. Мы компотик с мясцом. Ух. Могли бы самов замариновать, да? Поджарить. А что мелких? Да там башка большая. Лучка. Прям на шомполе, через рот. Да. А мы так как у нее раньше, помню, делали. Не, нож классный, мне понравился. Че, дорогие друзья, всем доброе утро. Ловим мы подлещичков. Поклевочки есть. Одну рыбку словил. Вон сейчас что-то было. Ну это показалась рыбка. Сейчас прям в шнур ударила. Все что-то выжирает на том конце. По зиме. У нас сейчас 4 сентября. 4 дня назад гуляли в шортах. А сейчас по зиме. Холодно. Днем, может, подразгуляется. Вот так вот. Что, давайте перекинем. Что-то рыбярно.
Пошел, пошел, пошел. А-а-а. Короче, иди нафиг. Я тебя так достану. Мелкого делал-то? Мелко, если есть, а так думаю, что нету. Что-то есть, срань. Да. Да. У меня нету ершей. Да. Давай, давай, вали. Пошел. Это за гриб был. Срань. Поклевка просто была. Как будто это сазан. Ой, да. Вот сейчас покрупнее. Нет еще, вот как раз на ней. Прошел. Ну я думаю, что-нибудь около полкило. Воу. А. Побольше, чем полкило. О, ребят, чё, рыбинку, да, поймали? Опа!
Вот такой вот, ребят, лещара. Грамм 900, наверное. Может, 800. Хороший лещик. Давай, давай, туда, туда. Наверное. Нет. А вот и тащим. Блин, я опарышей больше насадил, чем ты весишь. А. Давай, разворачивайся и пошел. О, красавец. Молодец. Было так въебался, я, блядь, чуть ее не разъебал, с балкона не выкинул. Не знаю. Опа. Красавчик, давай, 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 давай. Жух и в камень. Как не говорит, так оно. Блин, ребят, клюет мелкий подлещик. Крупного что-то нету. Не знаю, с чем это связано. Вот на соске Олег у нас поймал 3 хороших. Там 3 рыбины, общий вес где-то в районе 5 килограмм. 5,5. А у меня самый крупный около кило, остальная вся шушера вот такая и немерное количество ладошечного подлещика. Даже не стал снимать, ловил. Вроде сейчас что-то активизировалось. Решил поснимать. Вон поклевки какие. Рано. А нет, вон, я и говорю, вот, подлещик весь мелкий. И говорю, не знаю, с чем это связано. Сколько вот ловлю, никогда в этих краях не было такого мелкого подлещика. Че вот это вот? Ладонь, детский сад. Сейчас расскажу вам, что в течение дня сегодня было. Как началась вот такая вот кутерьма на воде. Камеру выключил, потому что звук бедовый, да и сейчас, наверное, не слышно. Но расскажу. С утра немножко половили. Было несколько обрывчиков, сходов. Взял подлещичка. Может, там около килошного такого. Так, там грамм по 300, по 500 есть подлещички. Вообще, в целом,
за день, наверное, было в районе 50 рыб. Ну и рыб 10 я все-таки в садок, наверное, из них только положил. Остальное плыло обратно. Так что довольствуемся, что есть. Это, наверное, одна из последних рыбалок. Так как уже и прохладно. Да и времени, честно сказать, особо нет. Вот у нас с вами, ребят, клюет. Но опять же мелочь. Хороший подлещик так не клюет. Бровка здесь также коварная такая есть. Но не такая, как в ершихе. В предыдущем видео можете посмотреть. Но все же тоже доставляет она некий дискомфорт в ловле. Вот. Много отваливается рыбы именно на ней. Вот как в данном случае была поклевка. И рыбку мы оставили именно на этой бровочке. Конечно, ошибка тоже моя. Надо было ловить на удилище 3,90 в росте. Оно присутствует у меня, но я почему-то выбрал 3,60. Полегче. Образно поленился. И вот теперь пожимаю плоды своей лени. Точнее сказать, не пожимаю то, что накормил, то, что клюет. Ага, поклевка. Давай, давай, давай. Ага, втекли, ребят. Опять что-то небольшое. Вроде с рыбой вышли. Без подсака. Все на опыте. Прямо на волну сажаем и на берег. О, засранец маленький. Такой вот. Подальше его. Туда. Опа. Вот такая вот дрянь клюет, ребят, сегодня. Такая дрянь. А вот, ребят, правда, чищенные уже. Вот он. На сосочки. Мне кажется, вот эти две рыбины в 2 раза больше, чем мой весь улов. Сейчас еще ловлю, ребят, 3 рыбины и собираемся домой. Честно сказать, уже нет никакого удовольствия ловить рыбу. Ух, чайка какая, как этот. На море-то как их там? Ой. Да, здорова, здорова. В принципе, рыбалка неплохая, горький опыт тоже опыт. Половили вот в таких условиях.
от нуля ушли, что-то поймали. Ух, порывы какие ветра. Наверное, ребят, никаких 3 рыб не будет. Будем, наверное, сейчас сматываться. Да, надо закругляться, ребят. Вроде с рыбкой идет. Да, с рыбкой. Поймали мы все-таки завершающую рыбку. Вот она. Нам такая рыба не нужна. Условия сложные. Так что пусть рыбка плавает. А мы с вами собираемся домой. Ну что, дорогие друзья. Вот и подошла у нас рыбалка к концу. Рыбалка, так сказать, трудовая, экстремальная немножко. Давайте посмотрим, что нам сегодня удалось поймать. Так, надо успеть вытащить тычку. О! Вот так вот, ребят, с вами поймали. В принципе, не ноль. Кому видео понравилось, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Для вас стараюсь. Может, конечно, что-то и не получается, но все приходит с опытом, как говорится. Всем трофеев, всем хороших рыбалок. Ну а с вами был Рыбацкий Ящик. Всем пока. Увидимся на водоемах. Вон там волна идет. Вот сейчас. Вот это да. Опа, разворачивает меня. Вот это да. Ух, ребята, вот это экшен контент. Волна в районе сантиметров 70, наверное. Ух, я на двухместной лодке надувной, полностью груженый. Ух, хоть и я знаю, что подо мной мелко, но, ребят, это пипец. Спасибо, папа Леша, что научил меня в детстве на веслах работать. Я думаю, неопытный бы уже бы полные штаны навалил. Да? Экшенка. Оп. Я понял. Так что в детстве батя меня навтыкал на Волге. Мы с ним на кольцо стояли, я всегда был на веслах. Не знаю, слышно меня нет, не знаю, что видно нет. Блин, отвлекаться нельзя, развернуть могут в любую секунду.